А вы уже купили новогоднюю елку? Ну а что почем вообще средняя цена У Тебе да, тоже есть, да? Да у меня одна есть, у меня одна, но она заповедника. Время пришло. Сегодня в Киеве и по всей стране официально открыли елочные базары. А не знаете, где еще базары есть? А она, ты продашь, если продашь, то максимум за 100-150 гривен тебе. От... Праздник приближается, готовьте деньги. Цена в среднем 150 гривен, и это за самое маленькое деревце. Почему ваши елочки? Пока покупатели в шоке считают деньги, городские чиновники нахваливают товар, мол, все деревья привезли из лесных и фермерских хозяйств Волынской, Житомирской, Сумской и Черниговской областей. Но так ли это на самом деле? Откуда вообще елочки? Черниговская область, а почти под Беларусь. Какие шансы нарваться на радиоактивную зелень из Чернобыля? И кто наладил бизнес на новогоднем браконьерстве? Не праздничный спецрепортаж из вип-лесничества. И колючие коррупционные факты. Смотрите секретные материалы. Зеленые, большие и маленькие. И даже из Чернобыля. И видно, что это свежая кора. И, смотрите, липнет даже. Как нелегальные и даже опасные елки и сосны попадают на рынок. О, да, вообще, Просто песня. Секретные материалы о незаконных рубках в самом элитном заказнике Украины. приедет руководство, скажи. Хорошая. Забираем. Специально для вас мы разведаем, как торгуют налево в элитном лесничестве. И покажем вам депутатов, которые и сами не прочь подзаработать в Новый год. Эксклюзив из кулуаров Верховной Рады. Не пропустите. Я кричал, тогда Кучма был президент. Ёлки, сдачи Кучмы, ёлки, как это. Хвойное дерево сыграло важную роль в судьбе беглого экс-президента. Уже останавливается на том месте, где вчера стояли палатки, пикетувальников э, Сегодня уже останавливается новорічна. Ёлка, пожалуй, даже фатальную роль. Это видел весь мир, но мало кто знает, что у Януковича с елками были и правда особые отношения. зелень он любил в переносном и прямом значениях. Это лесная резиденция Залесье возле Киева. 15 тысяч гектаров в основном сосновых насаждений. И глубоко в этих дебрях усадьба, отель и даже конюшня только для vip гостей сокрушается эколог. У нас сейчас с року, наказу указу президента, мало будет парком. У эксперта есть предположение, почему лесную резиденцию не открывают для народа промысел Виктора Федоровича и компании по-прежнему живет. Ее заинтересованные не особо, які именно саме цю территорию, як фактично мусильское господарство. Закрыто, куда можно приехать, заплатить гроші и поливать, сколько заманеться. Это подтверждается кадрами, снятыми по ту сторону забора. Вон ловушка. Вот возле ловушки они ловят зверей, разделывают их. Впрочем, сегодня мы ищем секретные материалы не про Вибраконьеров. Вот, Срали. 24, 10, 28. Решаем, раз уж в резиденции Залесье со времен бегства Януковича все остается по-старому, куда, как ни сюда, ехать нам за новогодней елкой? Начинаем эксперимент. Продадут ли налево? Договориться непросто. Тут не продают лево. Не продают? Не, не, не. Погано. Но нам все же советуют на всякий случай обратиться к начальству. Лесничий, Лесничий тоже не особо сговорчив. Снимал. Нас есть. Не берем, Однако варианты предлагают. Слева, кто дороги доезжает, и портает, как на Киеве, когда там справа, кто елки, Срубить в поле проще простого. И когда на базаре по 150, этим методом воспользуются многие. наказание никакого, жалеет эколог. Мешканцы на колышних селах просто выезжают, вырубают эти дерева, выезжают где-то на метро Святошин, Житомирску, и там их продают. Однако самосев нас не интересует. Задача к Новому году раздобыть голубую ель из вип Сможем или нет? Смотрите далее. Эксперимент и провокация. Ой, вот наши. А? Сегодня Киев вовсю готовится к новогодним праздникам. На Софиевской площади уже красуется главная елка. Ее путь в центр столицы был неблизким. Попереду у Ялинки майже 650 километров. Вона проедет через ивано франківськ Тернополь, Дубно, Рівне, та Житомир. 82 года, вес около 30 тонн, а высота 26 метров. Гиганта и сторожила встречали в Киеве колоритно. Близко миллион этих гривен, не 49 тысяч гривен стоит. 49 тысяч. Да. Приготовление елки к торжественному открытию, намеченному на День Святого Николая, идет полным ходом. Попробуй теперь обвернуть и так сверху, закинь пару раз. Ель красавица, казалось бы, води себе хороводы. Но привезенная из Прикарпатия срубленная живая елка радует далеко не всех киевлян. Анна Соломенко даже написала петицию на сайте КМДА. Требует прекратить устанавливать в столице живые главное, ели. И более того, вообще запретить их продажу. Эта идея пришла с детства, потому что я помню, как я проходила по улицах, и после Нового года каждые эти ялинковые базары были просто в край завалены с пыляными ялинками, и никто их не купил. Победит ли Анна Дровосеков? Как много горожан отозвались на ее крик о помощи. Все самое интересное про новогодние елки сегодня в программе. Наш корреспондент продолжает эксперимент в вип-резиденции Залесье. Напомним, мы хотим купить елку, мягко сказать, не самым законным образом мы идем к местному лесничему договариваться о сделке. По легенде, у нас корпоратив, и начальник захотел поставить ель или сосну из непростого лесного хозяйства. Приехали по таким лесхозам хорошим, попытали, да я на продажу из елки, сосенки. У нас на продажу практически не нравится. мы там с верхушек дальше выбираем. С первого раза мы получаем отказ, но несколько минут беседы и лесничий раскрывает карты. Ну, я думаю, можно помогтыться, в принципе. На схемах на работе даже я пару видео про это показывал. Примечательно, что совсем недавно неподалеку отсюда в селе с похожим названием Подлесье разгорелся скандал из-за вырубки. Местные лесники под видом сухостоя резали живой лес. Видите, и видно, что это свежая кора, и видите, липная навык. Эта фирма может только забирать его на той сухостой, но не резать. Невзирая даже на внимание к этому случаю службы безопасности Украины, все остается по-прежнему.

Так быстро вопрос решить не удастся, уверяет нас Виталий. Однако обещает, сосна будет. Заодно, надеемся, и для местных найдется. Скандальное дело по вырубке здешнего леса дошло до Верховной Рады, однако не до наказания. Знаете, как завжди, стандартные ответы и досудовое расследование. Вопрос о вырубке молодых елок и сосен к Новому году он подходит по-философски. То есть он издибен, а кто то есть с ведь маючи значит, что он и накажут никогда всего не сделают. А вот его коллега по депутатскому мандату, радикал Андрей Лозовой, в свое время к елочному вопросу подошел по-предпринимательски. В канун праздников он сам торговал хвойными деревьями. Це було в рівному на дикому базарі. Це було 13 років. Ні, 14 років тому. Покупателі приходилось зазивати нібивалими паснями. Кучма був президент. Йолки дачі кучми, йолки, Ющенка. Похоже, тогда народний депутат і почав заробляти свой на сьогодні очень приличний капітал. Я не пам'ятаю, не багато, але я за день заробив тисячу гривень. Такими космічними грошима тоді здавалося. А мы продолжаем дерзкий эксперимент. Покупаем елку в лесхозе на территории резиденции Залесье. И сделка вот-вот должна состояться. В гараже нам демонстрируют уже отобранные на продажу сосны. Ого, хорош. И мы легко находим ту, которая и украсит наш вымышленный корпоратив. О, да, вообще, просто песня. Главный вопрос, сколько стоит? Так, кост, что кош не коштует? Еще пока не знаю, что на прайс не имеем. Мы еще не... На реализации еще не знаю. Не и на реализации, не знаю, даже что прайс Но все так попадалось, я знаю, что все равно требуем. Мы на подарок, на раздачу, на цель. Но это не помеха. Договоренность остается в силе. Ну, я думаю, что на телефон приедет забрать. Доброе. Я пока знаю цену, но цена все равно будет меньше что у нас завтра. Это шашечка. А тем временем мы сами проверим рыночное предложение. К примеру, в Святошинском лесопарковом хозяйстве, где в этом сезоне придумали экологическое ноу-хау – продавать новогодние елки в деревянных лотках. Это другие вопросы, что они вообще имеют право заниматься такой, такой формой бизнеса. Но, в принципе, схема непогана. То есть, если есть документы, то это, это припустимо. В данном случае нас интересует опт. Смотрите, мне нужно где-то близко 100 штук. И чем выше, тем дороже. Они ну, такие 3-4 метра. Ага, а все сколько коштуют 3-4 метра? Ну, все Приблизительно столько стоят и голубые ели. Ну, все, до 2 метров тысячи коштуют. Котов. Небольшое село на Волыне. Сюда около десяти лет назад перебрался из Киева Василий Бальцем со своей семьей. У меня кстати, квартира была на Киевском Майдане, четырехкомнатная. Никто не захотел вернуться, никто. За прошедшее время он обзавелся хозяйством, а старенькую родительскую хату превратил в родной дом. Рядом, как полагается, посадил дерево и не одно. Уже десять, одна не принялась, а мало будет и одиннадцать. Ну, десять є. Таких, то, за які вже, ну, вже вони, бачите, будут уже будуть Василий начал высаживать голубые ели у себя на участке почти сразу, как только семья перебралась сюда. Я не думал, я, сам, я просто взял, чтобы долго стояла в хате. Знаете, как? Ель стояла на веранде до весны, а потом отец Василия предложил основать новую семейную традицию. Каждый год высаживать по елке. Я и не верю. Он, да не, что ты кажешь, приймется а все. Посадили себе тут выкупал, посадили, полили. Только, каже, поливай ее добре. Но и на этом он останавливаться не собирается. Засадить все ялинками. Сейчас он засадим. Сначала я, а потом малый. Ну, а для этого года снова, можем и двое, две высадим. А в закрытой резиденции Залесье нас ожидает сосна, которая должна стать главным украшением новогоднего праздника. Приезжаем на место и у ворот встречаем уже знакомого нам лесничего. Что, вы за Зараз иди, что ж там э -э Ну, то, что вы дивились, он нема, и уже. Это они где-то в лесе вырезали, тихонько где-то штучно их собирают и продают лег... вот так нелегально. Сходимся на цене в 250 гривен. И елка из леса уже у нас. Так, сберем. На дровишки. Ну подожди, давай я ее может там возьму. С нашей нелегальной лесной красавицей мы сразу же едем в экологическую инспекцию. Как нелегальные и даже опасные елки и сосны попадают на рынок. А, все, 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 что сейчас мы всех, до всех доберемся. Секретные материалы о незаконных рубках в самом элитном заказнике Украины. С нашей нелегальной лесной красавицей мы сразу же едем в экологическую инспекцию. Тут нас уверяют, не стоит волноваться, ситуация под контролем. Створюются мобильные э, группы, в склады в которых входят представители правоохранительных органов, э, громадские инспекторы защиты округа. Рассказываем ему историю с елкой из Залесья и предлагаем на месте установить, какой штраф светит браконьерам непосредственно за это спиленное дерево. наши. А? Замеряем диаметр. Восемь. Наказання за такое нарушення пустякове. Іменно за цю ялинку 200 гривень збитків і 200 гривень штрафу. Було б у вас дві ялинки, тоді 200 гривень штрафу і 400 гривень збитків. Ну і по, так по наросаю. Не на камеру инспектор признается. Привлечь к ответственности кого-то из должностных лиц за лесное браконьерство очень сложно. Хотя бывают штрафы и побольше. Если так брать уже, кто там рубает побольше, то и есть 3 тысячи, и 4 тысячи, и 5, и 10. Это за каждое дерево, в зависимости от диаметра, более шейки корня. Когда инспектор спокоен, экологи в этот новогодний период бьют в набат. Проверить это очень сложно, сколько это нужно ловить за руку, ловить на месте того лесоруба, работника, который вкрал сусну, в господарстве где-то продает. А делать это никто не будет, эти сами собой, ну, ясно не штрафуют. Поэтому, чтобы не играть на руку браконьерам, когда на днях пойдете на рынок за елью или сосной, помните, на что обратить внимание. Все легальные деревья обязательно должны быть чипованными. Вот, смотрите, штрих-код стоит и чип. А есть. пластиковые чипы? Вот, Пластиковых чип? не будет. В году, то такие нам выдали. здесь не, не, то, не просто так. Также вы имеете право требовать у продавца экологический паспорт, сертификат лесничества и товарно-транспортную на накладную на перевозку елок и сосен. Именно это убережет вас от покупки радиоактивного дерева. Свеженькие, от, с Припяти да. привезли еще давно. Ну и не забывайте про искусственную альтернативу. Данная процедура повторяется с остальными ветками. После этого останется только вставить макушку и расправить ее ветви. Именно ей отдает предпочтение и Анна Соломенко, которая написала петицию против главной елки столицы. Не вытрачать деньги на спыливание и привезение этой елки Закарпаття до Киева. Впрочем, на ее крик о помощи отозвалось всего 600 человек из 10 тысяч необходимых. Так что и в этом, и наверняка в следующем году киевляне будут развлекаться возле натуральных деревьев. В грудни найбільший дни в 31, и мы будем прагнуть, чтобы каждый рик на метр, пока не дойдем до 31, на 31 заспокоимся и где завжди 31.